Открываем птичью столовую. Берем 5-литровую пластиковую бутылку, намечаем на противоположных сторонах арки. Вырезаем. Покрываем заготовку белой акриловой краской. Обрезки тоже пригодятся, их покрасим бронзой. Из обрезков вырежем черепицу для крыши нашей кормушки. С помощью герметика ряд за рядом приклеиваем листы к горлышку бутылки. Тонируем нашу крышку белой краской. Далее декорируем ручку и горлышко джутовой нитью. Крышечку я тоже покрасила бронзовой краской. Теперь сделаем края арок безопасными для птиц, приклеив к ним шнур из джута. Декорируем нашу кормушку на свой вкус. Я приклеила термопистолетом шишки и деревянные бусины. Добро пожаловать в птичью столовую!